Привет, друзья! Вот так и живем. Вон здесь погода ругается. Очень хорошо ругается. Вот скажу вам так. Такая погода в деревне прекрасна. Сидишь в избе. Тепло, сухо, сыто. Книжульки можно почитывать. В интернете можно сидеть. И на улице-то особо чего-то не хочется. Булочкина, уйди в будку, не позорь меня. Погода ж какая. Вот, ох, ох, друзья, вот это отлично. Ветерочек западный играет нам здесь прекрасные моменты. Солнышко даже, видите? Но что-то солнышку не справится с этим делом. Вот такой разрыв небесный. Разойдись, откройся взору. Ну вот так. Так и проводим время. Ладно, друзья, спасибо, что нас смотрите. Всего вам доброго.